Девочки, всем привет! Это влог. Я сегодня опять вне кадра, потому что выгляжу просто ужасно. Мы продолжаем болеть. Люсюню подключили уже к антибиотикам, потому что температура не спадает. Конечно, слава богу, не поднимается так часто, как раньше, и не такая высокая. Как видите, мы поклеили обои. Вчера тоже Леша помогал, он ругался, говорит, стены здесь, ну, как бы неровные. Мы же их не выравниваем, немножко наверху выровняли. Так, по идее, конечно, чтобы было идеально, нужно было полностью как бы здесь все заново перештукатуривать. Те же самые у нас обои с такой же текстурой, вот. И Леша сейчас пошел за краской Dulux, которую будем мы сейчас красить сюда. И здесь еще мы не доклеили, будем сейчас доклеивать вот этот угол. И немного подрезки здесь. И вот эту часть окна. В принципе, надеюсь, до Нового года мы успеем покрасить и поклеить. Поставила сейчас тоже хлебушек. В общем, вот этой пачки муки хватает на 5 буханочек. И вчера готовила французский хлеб, он у меня не получился, не знаю почему, хотя я все делала по рецепту, он у меня не пропекся, то есть он был сырой. Вот, а здесь нету режима, чтобы можно было, допустим, добавить дополнительную выпечку. То есть я вот смотрела, инструкции я такой не нашла. Так что делаю сейчас обычный, на первый режим, обычный белый хлеб. Научилась, в общем, как тут все управлять. Оказывается, надо было одну и ту же кнопку, короче, нажимать вот так вот несколько раз. А это, девчонки, я сделала хлебушек обычный с самой темной коркой. И он получился, в принципе, как со средней коркой. Поэтому не вижу вообще разницу. Например, верхушка вообще не поджаристая, просто пропеченная, но не поджаристая, не хрустящая. Здесь, да, хрустящий, но опять же это не самая такая вот, да, для моего понимания поджаристая корочка, хотя я делала на режиме самой-самой такой поджаристой. Включила мультиварку первый раз, и да, девочка мне написала одна, что вот это не снимается. Действительно, почему-то не предусмотрели, это очень плохо. Например, в Polaris у меня снималась вот эта вот штучка, спокойно можно было все мыть. Ну, посмотрим, может быть, еще какие-то минусы. Сейчас уже, наверное, где-то 6:30 вечера, и только-только закончили клеить обои. Да, вроде бы так немножко нужно было поклеить, но самая такая вот подрезка, такие вот трудные места, и куча времени это занимает. И сейчас жду Лешу, чтобы красить эту стену. Он мне не доверяет, целый день хожу, говорю, ну давай, я начну красить. Он мне не доверяет. Открываем краску. На эту стену брали 3-литровое, по-моему, да, 3-литровое ведро. 1300 рублей, по-моему, стоило. 50 рублей колеровка. Вот такой вот красивый ментоловый оттенок. Так, девчонки, выглядит первый слой. Что я могу сказать? Сейчас, конечно, оттенок отличается от того, что на сайте, да. Но уже с этой краской не в первый раз мы сталкиваемся и знаем, что цвет у нее проявляется в течение месяца. Потому что когда мы покрасили детскую, то я ужаснулась, потому что цвет стены был не серый, а фиолетовый, точнее не фиолетовый, а сиреневый. Пока не будем красить остальные стены, пока не проявится этот оттенок. В принципе, сейчас денег нет на краску. Очень хочется поскорее избавиться от этого дивана, от этого компьютерного столика, обзавестись новой мебелью. Надеюсь, что в новом году мы уже полностью обустроимся. Сегодня уже 30 декабря, завтра Новый год. Вы можете в это поверить? Зая, у тебя есть ощущение Нового года? Нет. У меня тоже. Вот мы сейчас красим второй слой и думаем насчет того, каким цветом делать остальные стены. Потому что Леша сказал, что мне опять обналичку прибивать. Кстати, ты сейчас поставила это гвоздями, я чуть на них не наступила. Я же на камеру смотрю. Так не лазит. На производстве не лазит.
И Руслан тут прыгает. Тут тоже нечего ему здесь делать. Короче, наш папа злобный сегодня. У тебя вообще не новогоднее настроение. В общем, мы думаем сделать нежно-серым остальные стены, либо же все-таки ментоловым, но гораздо светлее. А вот и моя красавица капризничает. Да, дочь, устала болеть. Но сегодня уже без температуры. Антибиотики, видимо, стали помогать. Нам еще 2 дня пить эти антибиотики. Завтра и послезавтра. Вот она капризничает. Пока мама тут пыталась что-то поснимать, тестировала косметику, потому что думаю, может быть, ей делать макияж на Новый год. Решила заодно видео как бы показать результат. Косметика китайская, но я осталась очень довольна, потому что, во-первых, наконец-то тон идеально подошел. Вообще нет никакого желтого там подтона, бежевого подтона, такой именно с розовиночкой. Да, дочь? Что? Ой, не надо мои губы, не надо. Ой, не надо мои губы брать. Я поснимала 3 платья, которые прислали тоже на Новый год, не знаю, в них быть или по-домашнему как-нибудь в новогоднем свитерочке. Скорее всего, я все-таки буду по-домашнему. Потому что Лёша тоже не особо будет наряжаться. Дети уже будут спать, поэтому... Хотя, может, романтик устроим? Зай, ты оденешь костюм, я платье, потанцуем. Я у него уже со дня свадьбы не влазит. Костюм. Иди, моя девочка спать хочет, девочка. А Руслан же ей не дал нормально поспать. Ну да, кричал там, Том и Джерри смотрит на эмоциях. Постоянно забывает, что Алиса спит. Сегодня у меня в планах выдроить кухню саму. Помыть, там порядок в шкафах навести. Вот, Лёша докрасит камин, и если будут силы, еще наряжу елочку. И завтра уже генеральная уборка и готовка. Кстати, я до сих пор не знаю, что готовить, потому что, наверное, мы просто купим роллы, закажем, а что-нибудь будем уже готовить 1 числа, чтобы не наедаться особо сильно, не нажираться на ночь. Вчера мы немножко обломались, потому что купили краску белую, а нужно было ее заколеровать, сделать ее как слоновая кость, что-то в этом духе, потому что иначе этот камин слишком белый получается и прям бросается в глаза сильно. У нас и кухня не такая прям, да, белая-белая, как снег, и в принципе шторы. Поэтому сегодня пошли, вот не знаю, как здесь будет видно, вот оттенок, что другой, иначе получалось как-то не очень. Надеюсь, сейчас будет получше. Исюнька, что делаешь? Книжки читаешь, дочь? Дутя, что делаешь? У нее, посмотрите, краснота вылезла, потому что вот эти вот все жаропонижающие антибиотики, они же на сладком вот этом сиропе, и ее моментально опять стало сыпать. Опять стали ноги краснеть, щеки краснеть, и вот даем тоже против аллергии лекарства одновременно. Завтра будем детей купать тоже. Да, дочь? Давно не купалась. Алиса, поцелуй маму. Поцелуйся. Поцелуй маму. А? Алиса научилась меня целовать. Алис, поцелуй маму. Поцелуй маму. Давай. Поцелуй маму. Поцелуй маму. Поцелуй маму. Алиса, поцелуй маму. Алиса, целуй маму. Алиса, целуй маму. Целуй маму. Алиса, целуй маму. Алиса, целуй маму. Целуй маму. Целуй маму. Отдай меня. Алиса. Руслан, целуй маму. Целуй маму. Нет. Алиса, целуй маму. Алиса, целуй маму. Целуй маму. Быстро. Помада. Спасибо. Я Руслану говорю: Руслан, заказывай, что ты хочешь на Новый год. Он до сих пор в раздумьях. Сказал пиццу, я говорю: ну, Руслан, пиццу мы и так очень часто делаем. Давай что-нибудь новенькое, интересненькое. В общем, он в раздумьях. Вот меня бы в детстве спросили, что ты хочешь на Новый год. У меня бы сразу был гигантский список того, чего я хочу.
Переехала у нас детская кроватка в детскую комнату. Комод мы убрали пока в нашу спальню, потому что здесь планируем купить деткам отдельный комод. Вернее, как купить. Я выиграла в конкурсе благодаря вашей поддержке. Большое вам спасибо. И хочу заказать из вот этой же серии, откуда шкафы и мой туалетный столик, комод. И также у них есть матрас на двуспальную кровать. Как они сказали, я смогу воспользоваться сертификатом только в середине января, поэтому пока это все к нам придет, в общем, думаю, это в феврале только у нас появится. Хочу сказать большое еще раз спасибо вам, что поддержали меня в конкурсе. А я тем временем переношу свою косметику. Вот туалетный столик здесь у нас встрял. Туалетный столик здесь у нас будет стоять, здесь дальше кресло будет. Ну а комод последний месяц будет доживать вот здесь. Сейчас буду это все укладывать. Куча у меня косметики, я периодически ее сортирую, что-то отдаю. Поэтому иногда, когда смотрю девочек, у которых в 10 раз больше косметики, чем у меня, я думаю, когда они успевают этим всем пользоваться. Поэтому понимаю, когда девчонки вот так сначала коллекционируют, а потом начинают заканчивать курсы визажистов, потому что это элементарно нужно уже применять, иначе все пропадает, срок годности портится. Так что да. Там столики не очень вместительные ящики, мало что сюда в принципе помещается. Вот. Нашла здесь бирочку Алисину. Косметички. Ну, вроде бы как-то так. Немножко навела порядок.